Это массовый подъем пока. Пока. Первый день такой массовый. Не знаю сколько, но куча. То выше, то ниже. Летайте, говорит, ветер сильный. Какой он сильный? Ну, сильноватый. Ну, что дальше? Я хо-хо-хо. Вон они поперли, поперли, поперли. Вон эти уже начинают. Я их уже еле вижу. Кучу. Так что сильный ветер, мне товарищ один сказал. Плохо, я не знаю, достаю не. Сейчас попробую приблизить. Да, наверное, не достаю, не приблизил. Их там куча уже высоко сильно. А может и достаю. Вот эти нижние тут несколько штук я их вижу. А тех я не вижу в телефон. Так что будем смотреть, не буду снимать, буду смотреть.